Странный звук в салоне автомобиля. Такое ощущение, как будто, ну, не знаю, что-то дребезжит и слегка вибрирует по стеклу. Такое ощущение, что в правой части автомобиля, в правой нижней части автомобиля, в нижней части стекла. Ошибок никаких нету. Проверял шнурком. Все нормально. Вибрация слышна особо четко в салоне. Если дать газку немножечко, то вибрация пропадает. Вот как вы слышите, сейчас немножечко совсем дал газку, вибрация пропала. Газ отпустил, опять появилась вибрация. Сейчас попробую выйти наружу, на улицу, и послушать, как там у нас дела обстоят. Потом открою капот и послушаем там. Ну, вибрации, я говорю, особо четко слышны только в салоне. Вот сел я на пассажирское сиденье. И звук прямо отчетливо слышен. Вот где-то здесь. В бардачке ничего не дребезжит. Вытаскивал я все из него. Эффекта никакого. Есть мысля, что вдруг попал мусор какой-то и немного дребезжит, но что-то мне кажется, это ерунда, что-то какое-то косячело.